Тревога – это ощущение и чувство эмоциональное, и оно часто, чаще всего возникает при возникновении ощущения опасности, которую не понимаешь. Когда человек понимает опасность, он переживает совсем другие ощущения. Я давно уже не тревожусь, потому что, Понимаете сож... все происходящее? к сожалению, понимаю, да. И э, на мой взгляд, э, неадекватные угрожающие действия России связаны с такими же неадекватными и угрожающими действиями Украины, которая по наителю, по плану, но назначила учение, спорное учение на дату, которую мы ожидали как дату перехода в мирную фазу. Эта дата связана с ожидаемой мапой, картой выхода из кризиса. вместо, вместо карты мы получили... Негативный сигнал от участников норвежского формата, которые провели консультации, от участников минского формата много негативных сигналов. А ведь все это в контексте ожидаемых да, накручиваемых страхов по 1 декабря. Я считаю, это не случайно. Я вообще думаю, что любой взрослый человек, если он, конечно, адекватен, каждый поступок совершает сознательно. Значит, в чьих-то головах же родилась идея вместо 1 декабря с картой, 1 декабря с ракетой. Другое дело, что, и мы, наверное, будем об этом говорить, это не только в контексте украино-российских отношений. И вот этот масштаб игра в этот масштаб меня, пожалуй, беспокоит, не тревожит, а беспокоит куда больше, чем завтрашний день. Думаю, что мы будем в в завтрашнем дне. Я не ожидаю войны, но Анушка провела масло, и завтрашняя провокация это будет новый этап. Виза. Вы согласны с Андреем о том, что.